Всем привет! Принесли тут нам штиля 180-го. Где он? Крышечка. Вот. Штиль 180. Тут он уже в полном разборе. Принесли, значит, говорит, скорее всего, проломало поршень. Типа, якобы его работники там пытались открутить сцепление. Причем сцепление нормальное. Чего они его хотели снять? Звездочка хорошая. Ну, в общем, непонятно, зачем они туда полезли. Хотели открутить сцепление. И что-то у них пошло не так. И в итоге мы видим вот такую вот картину. Эти кони сломали шатун. Просто пополам. Отломала тут вот поршень. Шатун. Поддон поршневой разломала. Видимо, как там напруга это создалась. Вот, все тут кусочки остались. А все из-за чего? Потом, когда мы его уже начали вот сейчас разбирать, сцепление не могли открутить. Оно было просто мега затянуто. Как получается, они откручивали сцепление в другую сторону, пытались открутить. Тут сцепление обратная резьба, они его затягивали. Думали, как обычно она откручивается. Еще хозяину не звонили, как он там с ними будет разбираться, кто там за что это будет платить. В общем, просто из-за того, что пытались неправильно открутить сцепление, попали вообще на коленвал. Потому что шатун здесь неразборный, как известно. Поддон, коленвал, поршень. Здесь тоже дерануло. Вот, да, и поршневую всю тут. В общем, весело пытались поремонтировать. Так что, если не знаете, не уверены, лучше отнесите знающим людям. Как говорится, скупой платит дважды, а дурак учится на своих ошибках. На этом все. До новых видосиков.